Я приветствую всех, дорогие мои. Доброе утро, день или вечер. Я не знаю, в какое время вы смотрите это видео, а видео полезное, видео актуальное. Ну, все вы прекрасно знаете, да, что, в общем-то, не будем брать в учет, и не хочется называть это слово, но из песни слов не выкинешь. Не будем брать в учет пандемию, которая происходит уже у нас практически 2 года. И всегда, в сезон, и до этого обострялись, вирусные заболевания. Сегодня я вам хочу рассказать такой очень простой, может быть, кому-то известный способ, но я считаю, что этот способ действительно он незаслуженно забытый. Почему? Потому что, ну, например, я его очень активно использую. Я его использую в своей личной жизни, я его использую в своей работе. Но когда об этом говоришь людям, люди почему-то как бы делают такие круглые глаза, как будто они об этом вообще слышат первый раз. Так вот, о чем же у нас сегодня пойдет речь? А речь у нас сегодня пойдет о пихтовом масле. Речь пойдет о пихтовом масле. Ну, начну с того, что изначально вообще такая классная штука, да, которую я всем рекомендую держать у себя дома, потому что имеет широкий спектр применения и зимой, и летом, и весной, в общем, во все сезоны. Здесь единственное, как бы, да, что я вам скажу, что покупайте хорошее, качественное масло. Покупайте масло в аптеке, а не в магазинах типа Фикс Прайса. Вообще в Фикс Прайсе масла, ну химоза химозой. Я работаю с маслами всю свою практику, да, о моей практике, массажной практике уже 15 лет будет, такой плотный, непрерывный. Я работаю все 15 лет с маслами, я сама делаю составы масел, я работаю на них, я работаю на этих составах, на своих составах с телом, я работаю с лицом. Вот. Поэтому, что, как говорится, у меня вот, знаете, вот на кончиках прям вот пальцев, да, все вот это вот я чувствую, у меня очень хорошее обоняние. Из меня бы вышел хороший парфюмер. Да, действительно так. У меня очень такое чуткое обоняние. И то, что продается в фикс-прайсе, ну, девочки, мальчики, не покупайте их вообще даже для ароматизации туалета. Ну, правда. Ну, потому что это такая химоза, ну просто, ну, бе. В косметических магазинах тоже, наверное, вряд ли вы найдете какое-то качественное масло. Я думаю, что вы поняли, да, как главное, о чем я хочу вам сказать. Я даже не помню, где я раньше покупала масла, так как уже я 15 лет с маслами иду рука об руку каждый день. Наверное, я покупала в каких-то магазинах, может быть, профессиональных, то сейчас я покупаю их элементарно в аптеке. И сегодня речь у нас с вами идет о да-да-да-дам, о пихтовом масле, да. Пихтовое масло, всем известное, популярное. Я хочу вам рассказать такой способ применения пихтового масла, который поможет вам избавиться прежде всего от сухого такого лающего сильного кашля.
Это происходит и сейчас, да, там вот у многих после перенесенного коронавируса. И раньше, например, даже вот у меня, если раньше я заболевала какими-то там ОРВИ, у меня буквально на третий день уже инфекция спускалась в бронхи, и я начинала кашлять так, что просто, как говорится, да, уже бронхи практически на вылет. И ты отграхиваешь себе все так, и горло, и грудную клетку, и легкие, и бронхи, и спина болит. Ну что мне вам объяснять? Я думаю, что вы прекрасно понимаете, о чем я говорю. И здесь уже, ну, не попить, как говорится, да, уже не полежать и тем более не уснуть, когда у тебя постоянно вот эти вот такие спазмирующие, вот такие вот раздирающие тебя буквально во все части приступы кашля. Я, например, тоже спасалась пихтовым маслом. Дочка у меня, да, это можно использовать для детей, но я бы рекомендовала все-таки для детей где-то от 5 лет. Ну, все-таки, потому что дети аллергичные, как правило, бывают. Дочка у меня тоже была очень аллергичная, очень часто болела, и тоже бывало, да, но вы сами знаете, когда вот у ребенка все заложено, нос заложен, легкие там бронхи, все заложено, бедненький он уже устал, вы его укладываете спать, а он уснуть не может. Здесь тоже меня всегда выручало пихтовое масло. Я сейчас не говорю вам о том, что пихтовое масло это панацея всего, нет. Конечно, там какие-то препараты медицинские, которые выписывает врач, их никто не отменяет. Но, как правило, у нас бывало так, там и я пила какие-то препараты, и там ребенку я своему давала какие-то препараты, но это вообще абсолютно никак не помогало. И помогало только пихтовое масло. Много я, конечно, про него читала. У него такой широкий спектр действия. Оно и бактерицидное, и ранозаживляющее, в общем, и ароматизирующее, и все такое прочее. Но я вам скажу попросту, да, что вещь на самом деле классная. Если вы попробуете вот такой вот простой рецепт, но в котором есть маленькие секреты, о которых я вам сейчас расскажу, я думаю, что вы как бы оцените, да, когда вы уже измотаны вот этим вот изможденным кашлем, вы уже даже вздохнуть не можете от того, что вам просто больно вздохнуть, потому что ваша уже грудная клетка вся отгрохана, вы сразу почувствуете облегчение, и я думаю, что скажете мне спасибо. Чему, конечно, я буду рада. А еще не забывайте ставить лайки, подписываться на мой канал, чтобы не пропускать новые видео. Ну, а лайки– это просто всего лишь наша с вами обратная связь, ваша благодарность. Я вам дарю свои знания, свою позитивную энергию, а вы мне ставите лайки. Ну, просто вот такой. И я вижу, что у нас с вами идет диалог, что у нас с вами идет энергообмен, а это самое главное. Также, например, пихтовое масло. Вот я вам скажу так, да, что вы, если даже зайдете в интернет, вы увидите очень много способов его применения. Там и вплоть до того, что капните на кончик языка, там и все такое прочее. Вот я бы этого делать бы не рекомендовала бы, конечно, хотя, в принципе, да, там и живицу едят, но масла, они есть масла. Скажем так, что масла– это очень концентрированная субстанция. Поэтому капать на кончик языка я бы все-таки не рекомендовала. И вот из всего того списка, который вы прочитаете про чудодейственные свойства пихтового масла, я вам даю гарантию и скажу, как этим пользоваться за 2 способа, которые я проверяю на себе, проверяю на своих клиентах, как проверяла тоже на своем ребенке.
И это действительно результат просто потрясающий. И это способ, проверенный годами, это безопасный способ, но, конечно, если там человек очень аллергичный, здесь уже вы смотрите сами, да. Можно, например, поставить ту же самую там пробу, как ставится проба, вот сюда, как правило, она ставится, это проба, капните маленькую капельку, ну, походите вот с этой вот капелькой, да, вот как мы парфюм наносим на руку и ходим, вот принюхиваемся. Ну, капните эту капельку, ну, походите, если вы аллергичны. Мы же все с вами разные, но вы-то, наверное, больше знаете, да, какие у вас там свои секреты, болячки и прочее. Вот. Очень хорошо также пихтовое масло я, например, применяю в массаже. Оно еще имеет хороший обезболивающий эффект. Снимает все вот эти вот суставные боли. Даже я им работаю, когда я делаю легочный массаж. И у меня был такой случай, что женщина, она уже в годах, клиентка моя, она проработала, ну, да, сколько? Ну, всю жизнь она практически проработала на заводе. Это вредное производство, в общем, глубоко уже на пенсии. Ну, кстати, очень хорошо так выглядит. Но заработала она себе профессиональное заболевание – силикоз. Я не буду вам, да, вдаваться в подробности, что такое силикоз. Кто знает, тот знает, а кому интересно, можете посмотреть, погуглить в интернете. Такая нехорошая очень штука. Вот у нее было профессиональное заболевание в виде силикоза. Я ей делала легочный массаж, то есть человек вообще практически тоже, да, дышать нормально не мог. Естественно, вот недостаток кислорода, вот нарушено дыхание, и человека в возрасте, и все это, да, как бы и кровь кислородом не обогащается. И она, вот, ну, вы знаете, да, когда воздуха не хватает, тут уже чувствуешь себя наполовину живым. Пациент скорее жив, чем мертв. Вот, и я делала ей массаж, специальный массаж, легочный массаж с применением пихтового масла. Ну и потом порхала как бабочка. Порхала как бабочка, улыбка на лице, сразу грудь распрямилась, дышать стало легче. Конечно, силикоз он никуда не денется, но человек обрел практически вторую жизнь. Сегодня читала статусы про массаж, и мне понравилось много там всяких различных фраз. Мне понравился один статус, который вот, наверное, как раз и описывает вот то, что я делаю. Массаж как волшебство. Ну, в общем, вот такой еще, да, то есть вы можете его применять еще при каких-то суставных болях, при кашле, при простудных заболеваниях, при суставных болях, просто в ароматерапии, в ванную добавлять. Если делаете, например, вот массаж, когда сейчас вот я покажу, как им натирать при кашле и при ОРВИ, но если делаете массаж, то его нужно мешать уже с маслом, ну, с массажным, обычным маслом. Кому интересны какие-то подробности и нюансы, пишите, спрашивайте в комментариях. Я увижу, у кого какие вопросы, и с удовольствием вам на них отвечу. И теперь я покажу вам маленький секрет, который очень важный на самом деле. И именно в сочетании вот этого маленького секрета и пихтового масла получается вот такой результат. То есть что мы делаем? Я вот взяла опять куклу, потому что думаю, как показать, на чем показать, на ком показать, на себе показать, но это не совсем будет удобно. И попробую сейчас изобразить вам, как это делается. Допустим, у вас, но себе, конечно, тоже это можно сделать, но это себе делать неудобно. У вас кто-то близкий, да, там, не знаю, муж, родители ваши, там, дети, ну вот мучаются кашлем, простудным,
такой нюансик. Я не беру здесь уже, конечно, не говорю об астматическом кашле. Нет, это совершенно другой разговор. Я не говорю о сердечном кашле, но мы сейчас говорим о кашле простудном, так его назовем. Во-первых, предупредите того взрослого или ребенка, кому вы будете делать сейчас вот такой мини-массаж натирания, чтобы он сидел ровно и не дергался. Потому что движения, которые я сейчас вам покажу, они должны быть достаточно четкие и слаженные. И если в этот момент, ну, кто-то там головой, скажем так, повернет или дернется, вы можете просто заехать ему куда-то не туда. Здесь лицо. Это будет неприятно и больно. Далее. Садится он, ребенок там ваш или кто-то ваш близкий, садится в сидячем положении. Вы, естественно, чистые руки. Капаете масло. Масло капаете. Растираете, да, ну, здесь не обязательно, конечно, будет пахнуть конкретно еловым лесом, но это очень полезный запах. Растирайте руки себе, чтобы, когда вы терли, то есть растирали кожу, то есть у вас было такое плавное трение, чтобы не повредить кожу ни ваших рук, ни кожи того, кого вы будете натирать. Дальше еще добавляете масло, уже вот так вот, да, вот тихонечко его как бы размазываете по рукам. И что вы начинаете делать? То есть начинаете растирать грудь вот такими движениями. Одна сторона, вот грудная клетка, другая сторона. Далее просите поднять руки, кусочек стриптиза, юмор для взрослых. Натираете подмышки и вот это вот, скажем, ну, бок, да, бок подмышки, подмышечную впадину, ребра. С этой стороны также натираете подмышки и ребра. Движения должны не просто вот такими, как они должны быть достаточно такими четкими и в меру, у него там просто, да, а с таким небольшим, но комфортным, ну, для человека, которому это делаете, усилиями. Показывают еще значит, на кукле. То есть натираем грудную клетку с одной стороны, с другой стороны. Подмышечные впадины. Обычно я прошу поднять руки вверх. И еще вот так вот одной рукой натираю, а одной рукой, ну, у меня рука профессиональная, одной рукой фиксирую, придерживаю, чтобы если в случае чего там человек вдруг захотел повернуться, я его ограничиваю. Подмышечные впадины и ребра. Дальше. С другой стороны тоже лопатки. С одной стороны, вот так наискосок. С другой стороны, то есть движения должны быть такими достаточно четкими и с таким средним уровнем нажима. И уже дальше очень аккуратно натираете шею. Уберем нашего малыша модель. Натираете шею, то есть вот по движению вот этих мышц с одной стороны, с другой стороны. Аккуратно саму шею натираете, с той стороны тоже. Вот сейчас я прям сама себе делаю массаж. Господи, кто это придумал? Лучше массажа ничего нету. Я жалею, если когда меня спрашивают, а как же ты, девочки, мальчики, вы знаете, я о чем жалею, что мои руки не отстегиваются. Я была бы вообще абсолютно счастливым человеком на планете Земля. И аккуратненько натираем крылья носа, ну и маленечко под носиком.
Вот и все. Дальше обязательно ребенок это или взрослый, обязательно одеть хэбэшную футболку и под одеялко. Сильно кутаться не надо, лучше это делать, ну, на ночь, да, или если, ну, человек уже лежит, он болеет, то, в принципе, тут все равно, да. У человека успокоится тот же кашель, пойдет вот это вот бактерицидное действие, уменьшится заложенность, и человек уснет и будет отдыхать, набираться сил. Вот такой маленький секрет, актуальный. Или как вы думаете, полезно вам было то, что я вам рассказала? Напишите в комментариях и поставьте лайк, чтобы я видела, действительно полезно ли это был совет для вас в такое непростое время. А я вам всем желаю любви, добра, здоровья вам и вашим близким. И всем пока-пока. До встречи в следующем видео.